хочу участников океана». Значит, в чем причина нашей бедности и плохой жизни? В том, что Михаил Сергеевич Горбачев возглавляет преступную однопартийную группировку, сдал нас всемирному глобальному правительству. Всемирные глобалисты грабят народы России, Украины, Казахстана все 22 года. Посмотрев на лица олигархов, можно определить национальную составляющую этого Океан состоится только лишь в том случае, если национальная составляющая этих глобалистов, которые нас грабят 22 года, мы создаем свой национальный альтернативный центр гравитационный. Наш Славянский, именно там есть фраза, славянский государство, это ключевая фраза, за которую нужно уцепиться, если мы не создадим кооперации, союза, там, как не называйте, именно единения народов, которые сейчас ограбляемы, то есть если мы не объединимся, не, не проявим свою национальную принадлежность, свою национальную идею, то не будет никаких защиты национальных интересов. Защита национальных интересов только тогда, когда есть национальная составляющая, когда можно назвать, что он это украинец, это русский, это белорус. А мы все граждане России, граждане Украины. Все. У нас украли право на национальность. Будет ли какой-то ненациональный проект? Нет, не будет. Потому что скрыто действует и глобалистский российский национальный проект. И потому нет, это извините, извините. И мы сегодня полны решимости защитить свои национальные интересы, только лишь тогда, когда мы их проявим. И потому, конечно же, очень жалко, что боязнь проявилась в организаторах съезда, и сейчас мы так спонтанно э, с соглашением э, с зоне свободной торговли. Я бы мог, как юрист, заслуженный юрист, мог дать подробный анализ о том, как нас там планируют грабить. Европе. Сколько Эдя, нас. И потому сейчас, сейчас понятно, что нас Европа вообще не привлекает. Там мы рабы, сырьевые придатки. Рекламе со следом. Давайте серьезно подойдем к определению позиций региональных представительств. В том, чтобы мы состоялись не как пресная какая-то вот очередная, ну понимаете, ведь власти через два года и в Украине, и еще в других государствах будут рваться те же самые. И продолжится этот горбеж Ничего не будет в альтернативу. Давайте создадим нормальный, интеллигентный проект славянских государств. Только тогда мы проявим свою силу и слава славянским родам.